По сути, Компания Автопростор. Ну, у нас специализация больше втулочки, автомобили, втулки, соленблоки, там, реставрация опор двигателя. Ну, можем проводить еще гуминизация, гуминизация покрытия резины. У нас, наверное, поли, полиуретанизация валов, я не знаю, колес на кары. То есть валы промышленные на промышленное оборудование это типография. Я думаю, там ну, самое разное применение есть Полиуретана и валов, покрытых полиуретаном промышленности. Я думаю, это не мой хлеб, там уже люди поймут, где не применяется. Я скажу честно, не знаю. <coughs> так, полиуретан. А, полиуретан премиум класс австрийский четырехкомпонентный. Изготовитель компании Автопростор. Это и услуги. Бульонетан 65 единиц по шору шкала. А. Сейчас. Секундочку, мы сейчас его выпьем. мягенький. Ищите нас на сайте autoprostor.com. Внизу под видео есть ссылочка на наш сайт. Там я сделаю отдельный раздел на сайте. Будет, не знаю, так и назовем, наверное, валы. Промышленные, как бы валы, или покрытие полиуретаном. Ну, как-то как, -то, как -то назову. Так, слой тут где-то 5-7 миллиметров полиуретана. Вал можете, как ваш может быть вал, так, так мы сами можем его сделать. Тут особо так, такого хитрого ничего нет. Там по стоимостям тоже уже обращайтесь Этот я примерно оценю, чтобы, чтобы можно было понимать порядок цифр. Тут размеры этого вала где-то 50, 50 длину и, наверное... В диаметре сантиметров 30. Я там более подробно уже размеры укажу и стоимость укажу. Сколько это стоит. Спасибо. До свидания.